и Сына и Святая В сегодняшний день воскресный мы слышали евангельское чтение, которое, в котором Господь призывает на служение учеников. Это Евангелие от Луки, но призывает их через действие своей Божественной благодати через некое чудо. А именно, Христос стоит у озера, видит два пустых корабля, лодки рыбацкие. Рыбаки чистят сети, и Христос сначала проповедует, а потом говорит им, чтобы они забросили сети, они их только вымыли. То есть они их еще не успели, может быть, сложить, перебрать. И Петр говорит, что мы всю ночь трудились, ничего не поймали. Но если ты просишь, я сделаю, как ты просишь. Это главный принцип религиозного человека, религиозной жизни. Сделай так, как говорит Господь. Пусть это тебе не хочется, пусть это кажется тебе парадоксальным, Тебе может быть даже лень, как им, если они трудились всю ночь и только починили, почистили эти сети, а здесь им говорят, опять садись в корабль, выплывай, если ты всю ночь трудился, ничего не поймал. Сделай так, как говорит Господь, и увидишь, что будет. Исполни заповедь и увидишь, что будет. Доверься Богу и увидишь, что будет. И будущий апостол Петр говорит, но если ты просишь, я сделаю, как ты просишь. Огромное количество бросили сети, поймалась рыба, целая стая, невозможно было достать, начали мрежи рваться, корабль был уже и так заполнен, попросили чтобы другой корабль пришел, и те пришли на помощь, и тот корабль весь в рыбе, и так что они уже вот-вот должны были погрузиться от веса. И апостол Петр просит, чтобы Господь от него отошел, потому что Он грешный. Когда мы ощущаем святость, мы особо остро чувствуем и свою несостоятельность по отношению к этой святости. Поэтому и... Просьба апостола Петра, она как бы очевидна. Я грешный человек. Отойди от меня, Господи. Потому что когда рядом святость, праведность, ты еще больше себя ощущаешь грешным. И тебе в этом состоянии некомфортно. Но Господь говорит, иди за мной. И вот они все оставляют и идут. Подобное есть, кстати, Повествование у евангелиста Иоанна Богослова. Помните, когда Петр отрекается по малодушию? Потом, после воскресения, он говорит, пойду я рыбу ловить. Ему говорят, пойдем мы с тобой. И подобрался схожий состав, как вот при призвании. А почему это было важно? Потому что Петр уже не ощущал себя апостолом, ему было стыдно. Но Господь по своей милости повторяет, по сути, то же самое, как бы современный бы человек сказал, со такое ощущение дежавю. То есть как бы та же самая ситуация. Те же самые действующие персонажи. Всю ночь трудились, ничего не поймали. И тут снова Христос стоит у берега говорит, что у вас, что поймали? Говорит, ничего. Говорит, бросьте мрежу. Бросают и опять множество рыб. И евангелист Иоанн Богослов говорит, это Господь. И Петр, когда слышит, что это Господь, как тогда, вот когда мы слышали сейчас, оставляется вся рыба. Он оставляет корабль, рыбу своих друзей, бросается в воду и плывет ко Христу. И вот Господь, вот за его такую ревность, его примеряет с собой. Потому что происходит как бы трапеза, и за трапезой Господь спрашивает, любишь ты меня? Причем спрашивает трижды, что тоже очень важно. Когда спрашивают один раз, ну, человек отвечает, может быть, даже э, не задумываясь как бы вот так и должно быть. Господь спрашивает трижды, ты любишь меня? Он говорит, да, Господи, люблю. Говорит, Петр, ты любишь меня? Уже совсем другой вопрос. По-другому звучит. А почему? Спрашивает повторно. Человек начинает задумываться. Говорит, да, Господи, я люблю тебя. А Христос еще раз спрашивает, ты любишь меня? И здесь Петр не выдержал, он заплакал, потому что понял всю ситуацию, которая происходит, все, что связано. Потому что то, что было при призвании и здесь, и сейчас, по воскресении Христовом, и предательство, и здесь Господь хочет примирить. Ты же трижды отрекся, ты точно меня любишь. Он заплакал и сказал, да, Господи. Так вот, для нас очень важно, что Господь ощущает вот эти тонкости нашей души. И даже когда что-то происходит, когда мы малодушничаем, Господь создает условия, при которых напоминает нам, когда Он нам благодетельствовал, когда были особые дни Его благословения, чтобы мы не отчаялись, а наоборот набрали смелости, как блудный сын, и вернулись и покаялись. Господь желает нашей веры. Иногда создаются условия, при которых эта вера испытывается. Вот сегодня праздник зачатия пророка Притечи Крестителя Господня Иоанна. Заметьте, в православной церкви это не является грехом или чем-то греховным, как в западной церкви они почему-то залезли в другие дебри, им все время кажется, что и грех вошел через Саитие, как-то у них там это все по-особому они к этому относятся. А в православии нет, есть благословение. Но у праведных родителей рождаются святые дети. Вот этот принцип очень важен. Если мы хотим, а наша задача родить и воспитать святых. Оставить после себя не пустое место в храме и в церкви, а чтобы оно наполнялось, чтобы после нас стояли те, кто будут молиться за нас. Так вот, у праведных родителей рождаются святые дети, но праведность достигается тяжелым путем. Но сегодня мы слышим радостную весть, потому что Захария видит ангела, а ему ангел говорит, не бойся, услышана молитва твоя. Это примеры для нас, что Господь слышит молитву. И Господь призывает нас не бояться. Опять же, начинается Новый Завет, и первые, первые слова, с которых начинаются, обращенные от ангела к человеку, по повелению Божию, по сути, как бы слова, обращенные Бога к человеку. Не бойся. То есть Господь все управляет. И там, где кажется невозможно по человеческому естеству, Захария по человеческому говорит, как и Петр сегодня: "Мы всю ночь трудились". Захария говорит: "Я стар, и жена моя стара. Уже все. То, что было у женщин нет, как она может забеременеть? Но ангел говорит: "Из не может у Господа вся благо". Будет так, как я сказал. Потому что у Бога нет ничего невозможного. Вот еще одно утешение для нас. Что оказывается, можно просить. Как вещей может быть даже для нас, кажущихся самыми невозможными по человеческому естеству, Но у Бога нет ничего невозможного. Он творец и создатель этого мира. Поэтому сегодняшний праздник и сегодняшние чтения евангельские, они нас особо... Надыхают, можно так сказать. Дают нам некую, некое вдохновение духовное. Потому что Господь все видит, все знает, призывает нас не бояться. Хочет, чтобы мы последовали за Ним, как апостолы. Не заботясь о земном, Господь пошлет, чтобы мы проявили некую веру доверие Богу, как Захария, не по примеру Захария, потому что Захария усомнился и получил наказание, потом молчал до момента рождения, до момента обрезания, когда было наречено имя. Когда обрезали, нарекли имя Иоанн, тогда разрешились уста, и он стал пророчеством. Но великая радость была, о том, что действительно, как ангел сказал, многие о Рождестве его возрадуются. Он многих обратит к Господу. Вот очень важно, чтобы в нашей жизни были хотя бы стремления к тому, чтобы самим быть с Господом и явить пример другим, что вера делает с человеком, как она его меняет в лучшую сторону. Потому что, к сожалению, в нашей жизни бывает так, что вера нас делает хуже не сама вера, а наше ложное восприятие веры. Вот эта ложная религиозность, некая такая пафосность, показательность, делает нас хуже. Мы становимся агрессивными, мы все время цепляемся, мы любим делать замечания, показать, что мы-то знаем, а мы нет. Вот этого не нужно делать. Христос хочет от нас искренности. Христос хочет, чтобы мы не мы тарели в своих грехах, а чтобы мы исправлялись. И Господу несложно создать условия, чтобы напомнить нам, что Он заботится о нас. И как заботился раньше в наши дни нашей жизни, позаботиться и сейчас, и в будущем, если по своей милости даст нам это будущее. Главное – это доверять Господу и служить Ему от чистого сердца. Всех вас благодарю за ваши святые молитвы, поздравляю с праздничным днем, сейчас служим за упокойную паникиду, благословение Господне, да пребудет со всеми вами.